Всем привет, дорогие друзья! Давненько, лет 13-14 назад, я купил Land Cruiser Prado 120, отличный автомобиль, я на нем откатался прилично. И вот на нем появился люфт в руле. Я долго искал причину и в конце концов выявил, что причина была в рулевой рейке. Начал искать информацию о том, можно ли ее поджать. То есть люфтит непосредственно рулевая рейка. Не рулевая колонка, а именно непосредственно рулевая рейка. И все в один голос на форумах везде писали, что рулевая рейка на Land Cruiser Prado 120 не подтягивается. Я очень внимательно послушал их, понял, что специалистов там нет, и поэтому заехал на яму, нашел там, где подтягивается рулевая рейка, и подтянул ее. После этого у меня люфт этот пропал навсегда. Но мне задавали вопрос многие, как правильно подтягивать рулевую рейку. Это просто поджал и все или нет? Друзья мои, нет, не просто. Самые главные критерии рулевой рейки – это нужно минимизировать люфт в центральном положении. Но в боковых, крайних боковых положениях, в которых руль практически никогда не находится, то есть редко он в эти зоны залазит, в этих местах не должно закусывать. Получается такая интересная штука. Рейка вырабатывается непосредственно от центра. Основное место, где рейка вырабатывается, это центр. Потому что больше всего времени автомобиль едет прямо, либо чуть-чуть правее, чуть-чуть левее. То есть вот есть вот это определенное место максимального износа. Здесь изнашивается у нас непосредственно сильно, а на края изнашивается все меньше и меньше. И получается такая штука, что если мы вот этот люфт убираем, то есть мы поджимаем нашу рейку, а там получается, что шестерни просто прижимаются, шестерня рейки, которая на гладкой поверхности, так сказать, находится, на ровной поверхности, и шестерня червяка, условно возьмем, они друг к другу прижимаются. И если мы здесь убираем люфт, то есть большая вероятность, что когда мы поворачиваем руль, допустим, вправо или влево в крайнее положение, то там может произойти закусывание. То есть руль начинает там тугим становиться. Вот когда мы поджимаем рейку, нужно подтягивать до такого состояния, чтобы в крайних положениях не было закусывания. Если мы этого добиваемся, правильно делаем, то у нас рейка работает все отлично. Так я и сделал. Конечно, регулировки непосредственно нужно уже делать на заведенном автомобиле. Запускаем двигатель автомобиля, чтобы гидроусилитель или электроусилитель работали. И после этого потом, когда мы сделали чуть-чуть поджим рейки, мы обязательно фиксируем ее, то есть контрагайкой фиксируем. Надо учитывать, что вначале мы поджимаем центральным, так сказать, этим болтом или крупным, как это называется, футеркой этой, как угодно называйте. Мы поджимаем, а потом, когда мы фиксируем ее, мы как бы ее немножко ослабляем. То есть бывает такое, что вот до фиксации у нас люфта не было, а после того, как мы зажали фиксирующую гайку, у нас появился люфт. Вот эти вещи нужно проверять. И все время вот крайнее положение, центральное, крайнее. Если вы отрегулировали, чтобы в крайних у вас не закусывает, а центральное у вас практически без люфта, вы молодец, у вас все получилось. У меня это получилось, скажем так, в течение минут 30 где-то я возился, несколько раз проверял, поджимал, проверял, проверял, и в результате я выставил все четко. И у меня исчез вот этот цокот как на гравийке, знаете, как вот когда люфтит непосредственно рулевая рейка. Друзья мои, всем рекомендую это делать. Все это регулируется везде, на каждом автомобиле регулируются рейки, везде по-разному, но они регулируются. С умом, если делать, то все в порядке. Будьте здоровы, задавайте вопросы в комментариях. Всем пока.